Внимание, городцы, в 10:40 сработала квартира Пионерская, 30, квартира 49, 12. Главное в моей работе незамедлительно передать информацию о срабатывании охраняемого объекта. 476, осматривайте квартиру. Пионерская, 30, квартира 49. 476, раньше понял. Пионерская, 30, квартира 49. Выдвигаемся. Забываем меры безопасности, спецсредства, экипировка в полном объеме. Второй этаж, третий подъезд. Нам необходимо оперативно прибыть на место происшествия и задержать правонарушителя. Мы оправдаем ваше доверие.